Всем добрый день, друзья. Здравствуйте. Доброго здоровья вам, вашим близким, родным, вашим коням. Вот. Ну, а сегодня, знаете как, хотелось немножко поделиться той радостью, которая редко, изредка меня касается. Касается она в тот момент, когда удается, скажем так, какое-то негативное событие, какую-то неприятность, может быть, повернуть в позитивную сторону, найти что-то хорошее из этого. И вот сегодня как раз такой случай. На первый взгляд кажется, как вот, ну, можно обидеться, можно что-то, так сказать, себе накрутить. Вот. Но такой комментарий Алексея Козлова заставил меня подумать, задуматься, что на самом деле действительно те материалы, которые были сняты, на мой взгляд, кажутся полезными, нужными. Порой они действительно не очень качественные, тянут время, невнятные по методике, по способу измерений. Вот. И, честно говоря, сам же пересматривал свой ролик, и вы знаете, наверное, я его удалю, потому что действительно здесь четко понять, что, чего и как со сцеплением, какие люфты в нем должны быть, какие не должны быть, ничего не ясно. Поэтому, э, честно говоря, здесь действительно немножко стыдно. Но благодаря вот тому, что все-таки в нашем мотоцикле в этом месте, в этом узле, благодаря демпферным пружинам, которые присутствуют в корзине сцепления, как на серьезных японских мотоциклах, то и болезни от наших серьезных мотоциклов могут сюда тоже перенестись. И не только ввиду разрушения заклепок, которые удерживают, так сказать, это подвижное соединение, но и в силу того, что сами пружинки могут слабеть, вот, ослабляться, по размеру уменьшаться и изнашиваться посадочные места их, так сказать, удержания, да. Вот. Опорные поверхности могут немножко подизнашиваться. И из-за этого могут быть постукивания в такт рабочему ходу двигателя. Да? И такой стук можно ложно воспринимать как стук самого двигателя, как стук поршня от цилиндра. Я тоже, честно говоря, даже немножко думал, что такое, скорее всего, происходит. Вот. Но благодаря тому, что в интернете достаточно много роликов о грохоте, стуках сцепления старых японских мотоциклов. Можете найти и не только японских, причем разных брендов. Вот, то здесь можно увидеть очень такое, скажем, значительное множество работ. Вот, в общем-то, картина разобрана, снята. Сейчас мы посмотрим, из-за чего создается вот такой вот звук. И такие резкие звуки действительно могут восприниматься как что-то более серьезное. Вот. Но на самом деле действительно таких вот роликов и конкретно вот Honda Sibero 600, Yamaha, вот здесь тоже, здесь правда еще веселее. Давайте посмотрим. Вот эти, значит, шевелятся, они мягенькие, мягенькие, мягенькие. Но вот с большими еще веселей. Не знаю, видно нет, что по свету, что как. Вот это вот лопнувшая. Вот кусочек крутится, второй болтается. Вот, они все болтаются. Здесь раз кусочек, два кусочек, три кусочек. Вот, вот так вот она, вот она. Лопнула, причем давно лопнула, там уже вон срез замыленный весь. Вот, еще кусочек замыленный, еще кусочек замыленный. Это живая, здесь большая. Две детальки тоже. Вот она, пожалуйста. Это три части. Ну вот, ребят, собственно, Yamaha XTZ 750 в данном случае вот страдает или пострадала от, может быть, чрезмерной мощности или резких стилей вождения. Вот сцепление, собственно говоря, пришло в негодность и, соответственно, показывало об этом своему хозяинам резким, громким стуком. Вот. Но в нашем случае этот стук может быть совсем не резким, слегка, так сказать, даже пропадающим иногда на каких-то режимах.
вот, когда маслицем хорошо смазывается двигатель и даже посадочные места, вот эти вот пружиночек, тоже смягчается немножко этот стук. Вот. И не так он слышен, вот. Но тем не менее он все же может присутствовать и ложно наталкивать на мысли о том, что проблема в двигателе какая-то более серьезная. Поэтому вы можете обратить внимание, посмотреть, полюбопытствовать, вообще говоря, охватить вообще все возможные варианты этой проблемы, от поломки пружин, от просто прослабления их в этом своем посадочном месте, износе этих посадочных мест. Вот. Ну, может быть, еще добавочные какие-то причины могут к этому тоже сподвигать. И, может быть, даже не бояться этого, да, если этот стук не прогрессирует, не ведет к каким-то другим нехорошим ощущениям, а просто вот он немножечко может присутствовать на нашем баджадж-боксере, это не очень страшно. Это, скажем так, в пределах нормы, в пределах того, что можно считать нормой. Вот. Спасибо огромное за внимание. Всех вам благ, всего доброго. До свидания.